нашей мастерской мы делаем абсолютно разные вещи. Вот, например, буфет из дуба, который сделан для заказчика из Москвы, он будет стоять у него в беседке. Все фасады и боковые стенки сделаны из МДФ с шпоном дуба в обвязке из доски. Все дверцы и ящики с доводчиком. Внутренняя часть без полок, потому что там заказчик будет хранить какие-то большие вещи. Верхняя часть с полками для посуды. В общем, получилась интересная работа, и буду рад вашей оценке. Напишите в комментариях, пожалуйста, что вы думаете об этом.